Радогремонт приветствует вас. Друзья, смотрите, какое классное решение дизайнер придумал в этой квартире спальни. Здесь будет стоять кровать, и одна стена, как видите, декорирована очень эффектно. Светодиодные подсветки, панели, вот эта вот стена. Как может показаться, это не мягкие панели, а это жесткая конструкция, сделана нами из гипсокартона и покрашена потом эта стена декоративкой. Выглядит очень эффектно, на мой взгляд. А вам нравится наша работа? Не забывайте подписаться и поставить лайк. Всего доброго, до свидания.